Ого, ранку східна медицина давно виявила зв'язок між внутрішніми органами людини та їхніми зовнішніми проявами. Так китайські цілителі можуть зробити повну діагностику організму усього за кілька хвилин, лише проаналізувавши частоту та характер серцебиття людини. Загалом захворювання одного органу може викликати появу патології і в іншому, особливо це стосується основи людського тіла хребта, де кожна ділянка відповідає за певні системи організму. Хребет має дуже важливе значення у підтримці фізичного та психічного здоров'я людини. Хоча стан хребта не має прямого зв'язку з тривалістю життя, але він опосередковано впливає на внутрішні органи, і тому досить часто від нього залежить розвиток хронічних захворювань. Зокрема, порушується крово і лімфообіг, периферична інервація. Так встановлено, що саме зі змінами у хребті пов'язані до 40% випадків ішемічної хвороби серця а головний біль часто обумовлений порушеннями в зоні шийних та верхніх грудних хребців Одна з головних функцій хребта створення надійної опори для нашого тіла, забезпечення належного простору для нормального функціонування внутрішніх органів. Коли хребет рівний, всі органи і системи працюють без перешкод. А ось як цього досягти? Давайте запитаємо у фахівця. Наш гість лікар-ортопед інституту вертебрології та реабілітації Олександр Сич. Олександр Сергійович, добре утро. Добре утро. І так, по вашій практиці, наскільки велика взаємосвязь між состоянням позвоночні? и состоянием наших внутренних органов. Связь здесь действительно очень велика, потому что человек настолько здоров, насколько здоров его позвоночник. Ведь спинной мозг, который находится в спинном мозговом канале, регулирует и иннервирует все внутренние органы человека. Поэтому при проблемах в определенном сегменте позвоночника обязательно будет страдать внутренний орган, который подчиняется этому сегменту. Можем мы привести примеры? Вот, например, верхняя часть нашего позвоночника, шейный отдел. Ну, конечно, шейный отдел – это органы зрения, органы слуха. Также, также при повреждениях, при заболеваниях шейного отдела может страдать сердечно-сосудистая система повышение давления при проблемах в грудном отделе страдают органы грудной клетки например легкие сердце также часто встречаются ну скажем так не сами заболевания а боли в области сердца так называемой псевдокардиологии когда на самом деле проблемы еще нету но боль уже человек там в области сердца с радиацией, вот, например, как при инфаркте миокарда, в левую руку уже ощущает. То есть это первые звоночки, когда нужно обращаться к вертебрологу, консультироваться, проверять свою спину. Если мы говорим о нижней части позвоночника, о поясничном отделе, вот наверняка тоже страдают какие-то органы да, системы здесь у мужчин и у женщин. Действительно, здесь просто, скажем так, непаханное поле для заболеваний внутренних органов. Это и печень, желудочно-кишечный тракт заболевания поджелудочной железы. То есть тут целый ряд, скажем так, заболеваний, с которыми борются гастроэнтерологи. Но Скажем так, при включении вертебролога в этот процесс лечение будет эффективно. Но вот если у человека есть какие-то симптомы определенного заболевания, например, вот чувствуется боль в области сердца, все-таки как же ему понять, идти к кардиологу или к вертебрологу? В обследовании самому ну, ничего страшного нет, это только плюс. Сделают кардиограмму, ничего на ней не найдут хорошо. Значит, сразу идем к вертебрологу и уже разбираемся, где что повреждено и, и как нам лечить спину. Вот по поводу того, как нам лечить спину, давайте будем говорить подробно. Итак, человек приходит к вам, вы проводите обследование и понимаете, что есть какая-то проблема с позвоночником. Следующий этап. Следующий этап ⁇ это подбор оптимального комплексного курса лечения. Мы лечим с помощью комплекса процедур, потому что они друг друга тогда они друг друга усиливают, получается мы более эффективно лечим пациента. А собственно тот непосредственный метод, который вы применяете при коррекции позвоночника, что ну, основной это? Основной наш метод это ортопедическая коррекция позвоночника с помощью короткого рычага. То есть это метод, который с помощью которого мы можем более целенаправленно воздействовать на определенный сегмент, прицельно воздействовать, то есть работать непосредственно с тем участком, в котором есть проблемы. И этот метод, в чем его преимущественно, он не травматичен. Я так понимаю, что это ваше ноу-хау, которое вы используете уже какое-то количество лет. Ну, мы используем уже более 10 лет его. И каковы результаты? Результаты положительные, методика проверена уже на, не на одной тысячи пациентов, чудесно себя зарекомендовала. Термін мануальна терапія сьогодні широко застосовується фахівцями як традиційного, так і нетрадиційного напрямків медицини. Він має універсальне значення: це використання практичних технік за допомогою рук, а також допоміжних засобів, апаратів або спеціальних предметів. Вже у 19 столітті лікарі активно застосовували руки у лікуванні травм та бойових ран. Будь-яке втручання у роботу хребта має виконуватися лише професіоналом, принаймні, якщо ви не бажаєте втратити можливість рухатися. Методів корекції існує чимало, проте безпечних одиниці. Метод короткого важеля, розроблений в інституті вертебрології та реабілітації, це принципово нова методика корекції міжхребцевих суглобів. Ця методика вигідно відрізняється від традиційних, у яких зазвичай використовується спосіб довгого важеля, тобто дія проводиться на значні ділянки хребта одночасно. Причому такі маніпуляції досить агресивні. Це сильні різкі рухи, струшування, скручування. Метод короткого важеля це обережний дозований вплив невеликими поштовхами безпосередньо на уражений сегмент. Таким чином нормалізується м'язовий тонус, відновлюється рухливість суглобів. Безумовними перевагами цієї методики є контрольоване дозування впливу його локальність, а крім того, безболісність, травматичність та безпека. Він дозволяє найбільш точно відновити співвідношення між сусідніми хребцями. А відновлення анатомії або структури хребта – це не перша умова його нормального функціонування і його здоров'я. Тому це, скажімо, ставиться на перший план. Відповідно, і медикаментозна терапія своєї дієвості і значимості не втрачає вона використовується абсолютно в широкому плані, де це потрібно безумовно. Фізіотерапевтичні впливи і тракційна терапія теж має широке впровадження в нашій діяльності. І, Скажімо, впливи на всі структури хребта теж використовуються максимально широко, тому що я повторююсь, не відновивши всі структури хребта, неможливо його вилікувати до логічного завершення. Тому тільки комплексний підхід, тільки індивідуально подібрана комплексна програма може дати той необхідний результат, який запланований. Мы продолжаем говорить о здоровье нашего позвоночника, и э, мне бы хотелось, чтобы мы остановились подробнее на тех новых э, действенных методах, которые позволяют бороться вот с этими проблемами. Что есть в арсенале вашего института вертебрологии и реабилитации? Мы активно используем различные физиотерапевтические методы. У нас есть современные физиотерапевтические комбайны, в которых Например, те же электропроцедуры, есть амплипульс, электрофорез с различными препаратами, электромиостимуляция и другие различные виды токов, с помощью которых можно снять боль, то есть острую боль. Вот, та же электромиостимуляция позволяет и обезболить, то есть снять мышечное напряжение, и также при различных порезах, параличах, то есть позволяет укреплять мышцу, зависит от режима настройки. Также мы используем ультразвуковую терапию. При различных хронических процессах, те же плечер-лопаточные э, периартрозы, пяточные шпоры, хорошо себя э, показывает ультразвук с гидрокортизоновой мазью. Вы говорите о курсе, который необходим для каждого конкретного пациента. Но ну, вот обычно за какой промежуток времени можно избавиться от проблемы? При э, хронических проблемах ну, это средний курс 10 дней. При острых ситуациях мы стараемся до пяти дней справиться. Я знаю, что вы занимаетесь лечением заболеваний позвоночника очень много лет. Вот как вы относитесь к таким нетрадиционным подходам, к самолечению, к каким-то, может быть, народным методам, которые активно применяют многие пациенты? Ну, по личному опыту, какое бы ни было самолечение, все равно после него человек приходит к доктору. У нас После самолечения фактически 90% пациентов попадают к нам. Вот. Оно неэффективно. И заболевание оно имеет то есть, начало, определенный пусковой механизм, свои стадии. И человек, который с этим не связан, он просто не понимает, на какую стадию и чем он воздействует. И рекомендую всем лучше, лучше сразу приходить на консультацию к доктору. Мы сегодня говорим о том, что от состояния нашего позвоночника зависит и состояние внутренних органов. А бывает ли наоборот, так что если болит какой-то орган, это влияет негативно на здоровье нашего позвоночника? Вы с таким сталкивались? Конечно же, бывает. При заболеваниях внутренних органов встречаются боли в спине. И бывает так, что мы выявляли тот же хронический панкреатит, Заболівання печені по е, болям по таким от симптомам по жалобам пацієнта. Часто люди непомітно травмують свій хребет, наприклад, незручним для нього положенням. Зокрема, опущена голова під час роботи з паперами чи комп'ютером може спричинити серйозні порушення в шийному відділі хребта. Все це призводить до погіршення якості життя, виникнення супутних захворювань і навіть раннього старіння. Тому так важливо вчасно звертатися за допомогою. Про сучасні дієві методи. Лікування хвороб хребта та суглобів ми продовжимо говорити у нашому наступному сюжеті. У лікуванні патологічних станів добре себе зарекомендували апаратні методи, які вже майже 10 років успішно використовуються в інституті вертебрології та реабілітації. Серед новітніх методик для лікування захворювань упорно-рухового апарату ударно-хвильова терапія. Це унікальна неінвазивна методика, яка основана на ударній хвилі. Результатом Цієї терапії є зменшення болі, покращення трофіки живлення і збільшення рухливості в тих, в тих ділянках, де ми безпосередньо її використовуємо на сьогоднішній день. Вона є ефективною в комплексному лікуванні остеохондрозу. Як додаток, вона покращує живлення і трофіку при хронічних процесах, які мають місце при загостреннях остеохондрозу. Терапевтична сесія включає близько 10 хвилин на одну процедуру. З періодичністю 1-2 рази в тиждень, тобто інтервал може бути і між процедурами, і 5 днів, і 10. На курс ми використовуємо 5-6 процедур. Парк фізіотерапевтичного обладнання інституту вертебрології та реабілітації дозволяє проводити комплексне лікування будь-якої проблеми опорно-рухового апарату. Наприклад, для електротерапії використовується універсальний комбайн «Інтелект», у якому закладена велика кількість програм, що дозволяє формувати індивідуальний курс лікування для кожного конкретного випадку. Окрім апаратних методик, у комплексному лікуванні проблем хребта успішно використовується карбокситерапія ін'єкції із застосуванням спеціального медичного вуглекислого газу. Принцип работы карбокситерапии достаточно химически сложен газ, попадая под кожно-жировую клетчатку или в другую, скажем, мышечную ткань или в эпидермис, связывается с околоклеточной жидкостью. И получается слабая угольная кислота, которая и является уже химическим реагентом для дальнейших процессов. Усиливается приток крови в зону инъекции, а вместе с кровью приходит кислород, и, конечно же, усиливается обмінні процеси і карбокситерапія направлена іменно в косметології Вона направлена на усилення обмінних процесів, в время як в рефлексотерапії вона направлена на сняття больових синдромів. При комплексному підході у лікуванні та профілактиці остеохондрозу і його ускладнень використовується весь спектр методів. Головна мета зняти больові відчуття і провести профілактику їх подальшого виникнення. А крім того, навчити пацієнта жити зі своєю недугою. Запорука у У не будь какой хворобы профессионализм знання до досвід лекаря. Та конечно, готовность пациента выполнять все рекомендации. Продолжается наша программа, Александр Сергеевич. Вот э, те методы, которые мы только что увидели в сюжете. Вот как вы к ним относитесь? Пробовали ли вы их в своей практике? Да, мы пробуем. У нас в клинике находятся все современные физиотерапевтические аппараты. Вот, и мы все их активно используем и очень эффективно. В последнее время мы занимаемся также ударно-волновой терапией различных э, заболеваний не только позвоночника, но и суставов, различные артрозы, пяточные шпоры, периартрозы. То есть при ударно-волновой терапии, э, которая зарекомендовала себя как очень эффективный метод чудесно справляемся с такими хроническими застарелыми процессами. Что касается инъекционных методов, вот карбокситерапия, mm -hmm. в каких случаях вы его используете? Карбокситерапию мы используем как один из методов рефлексотерапии, то есть введение газа проходит по определенным точкам, по определенным местам спины и Руки и ног. Вот. Используем как при остеохондрозе, так же и при заболеваниях в основном больших суставов. Это либо местное обкалывание, либо введение, повторюсь еще раз, по рефлекторным сегментам. С какой целью? Снять боль или снять отек? Показаний для ее применения очень много. Это и с целью обезболивания, с целью, с целью улучшения питания тканей в поврежденном сегменте, и с целью уменьшения или устранения отечности тканей, противовоспалительный эффект. Довольно таки хороший метод, который показан при большом количестве заболеваний. Ну вообще при каких-то заболеваниях позвоночника существует просто перечень рекомендуемых методов профилактики. Вот вы постоянно говорите о том, что нужно делать зарядку, нужно плавать. Вот на самом деле, а что нужно делать, чтобы и позвоночник, и внутренние органы не болели? Вот ваши советы? Ну, самое первое правило – это движение жизни. Человек создан для того, чтобы много двигаться, бегать, прыгать. Тогда у нас все будет хорошо и будем действительно обращаться только по поводу профилактики. Ну и последнее, ваши советы, пожелания всем взрослым, которые смотрят нашу программу и которые угу. хотят быть здоровыми, сильными и крепкими. Набирайтесь оптимизма, старайтесь уделять внимание своему здоровью, будьте более активны. Прогулки на свежем воздухе, бассейн, утренняя гимнастика, это все способствует здоровью. Если этим не заниматься, то здоровье просто неоткуда взяться. Но если же уже ситуация такова, что нужно, например, целый день сидеть в офисе безвылазно, опять же, или за рулем целый день, опять же, тоже можно найти выход. Главное постараться. Например, мы используем в таких случаях специальный валик антифлекс, который хорошо разгружает межпозвоночные суставы поясничного отдела и позволяет беспроблемно Работать целый день за компьютером, не ощущая боли. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Сьогодні гостем нашої студії був лікар-ортопед інституту вертебрології та реабілітації Олександр Сич. Пам'ятайте, для того щоб ваші хребці та суглоби почувалися добре, вживайте більше продуктів, що містять вітамін А це морква, гарбуз, абрикоси, печінка тощо. А ось зняти больові відчуття допоможуть імбир, оливкова олія, а також риба та морепродукти. Загалом збалансований раціон відіграє чималу роль у загальному самопочутті людини. Тож далі наша рубрика Рецепти здоров'я. Лері Він, заслужений артист України, співак телеведучий. Цінує здоровий спосіб життя, вміє гарно проводити час та готувати смачну і корисну їжу. Доброе утро! Сьогодні ми будемо, як завжди, собственно говоря, вести здоровий образ життя у тих, кого по утрам виходить це Я сьогодні навчу вас робити салат названня ми Придумаємо йому вместе. Для начала ми беремо яблоко. Яблочко нам нужно нарізати. кубиками или квадратиками. Если кто в детстве учил геометрию. И наши яблочки мы помещаем вот сюда, в этот конус такой. Вот сюда же мы добавляем, ну я думаю, что по количеству севит салат мы добавляем весь. И орешки мы берем. Ну что, гулять так гулять, тоже все бросаем сюда. Теперь у нас есть еще мясо краба. Мы тоже добавляем его сюда. Конечно же, оливковое масло. Чуть-чуть, естественно, пап перчим. Если печень ваша позволяет, мы же здоровый образ жизни да? Чуть-чуть подсолим. Вот. Перемешаем. Выглядит уже аппетитно. То есть, по большому счету, если бы я был очень голодным, я бы уже начал это есть, но мы торопиться не будем. В эту форму мы выкладываем наши тщательно смешанные ингредиенты. Если дома у кого-то специально обученной формы вот такой железно-стальной нет, можно воспользоваться просто обычным стаканом. Единственное, что когда вы в стакане все это утрамбуете, вам потом нужно будет по нему стучать. Теперь мы все это утрамбовываем. Приблизительно так это должно выглядеть. 7% нашего утреннего салата уже практически готово. Вот эту, эту пасочку теперь нам нужно украсить. Ну как украсить? Во-первых, мы посыпем ее сыром пармезан. Такой же завтрак без пармезана? Теперь у нас есть мидии. Мы достаем мясо мидии. Тут есть ножка у нас, которую мы удаляем, она несъедобная. Из мидии мы выкладываем, у кого какие ассоциации, у автомобилистов, у мужчин. Либо Mercedes, либо, кстати, BMW тоже, кстати, там похоже. Получился такой Симметричный трилистник, чего-то не хватает, и это чего-то мы сейчас исправим. Мы возьмем базилик и посадим такое дерево мира, дружбы, здорового образа жизни. Поскольку сам по утрам иногда смотрю телевизор абсолютно четко уверен, что никто из вас не повторял всех тех действий, которые совершал сегодня здесь я. Но если вы однажды все-таки порежете яблоко, добавите вот все те ингредиенты, которые добавлял я, то у вас получится вот такой вкусный, очень витаминный, утренний, называйте это как угодно, салат. Вот. Ну, а я, собственно говоря, пошел все это Ранковий екзотичний салат. Яблуко нарізаємо, додаємо салат, мигдаль, м'ясо, краба. Заправляємо оливковою олією, солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо, викладаємо на тарілку. Зверху посипаємо сиром пармезан, додаємо міді і прикрашаємо базиліком. За допомогою нескладного тесту ви самі можете визначити біологічний вік свого хребта. Для цього станьте рівно і обережно нахиліться вперед. Якщо без зусиль ваші долоні лягли на підлогу, біологічний вік хребта відповідає 20-річному. Якщо ви торкаєтеся її лише кінчиками пальців, це вже приблизно 30 років. А якщо і це вам зробити важко, тоді запам'ятайте, що далі ваші руки від підлоги, то більший біологічний вік хребта. А отже, і тим гірший його стан. робити у цьому випадку? Звичайно, тренуватися. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!